Кто успел, тот и съел, вот природы закон, испокон и поныне и впредь. А тому, кому этот закон не знаком, остается терпеть и корпеть. Кто в когорту блатных новоришей кряхтя не сумел хитрованом пролезть, тот останется рыцарем бедным, хотя есть у рыцаря доблесть и честь. Есть у рыцаря воля и прыть и права на просторы ничейных земель, непродажное сердце, душа, голова и заветная миссия, цель. Вдохновиться хоть чем-нибудь, хоть пустяком, и забыть социал-дарвинизм, его подлый звериный закон, испокон унижающий наш организм.